Здравствуйте! Хочу вам представить Настю и Наталью. Они закончили курс реабилитации речи в центре Татьяны Соловьевой в ноябре 2015 года. Давай начнем с самой маленькой. Тебе понравилось у нас? Да, понравилось. А что запомнилось больше всего? Запомнила Надежду. А какую-нибудь игру, в которую играли с Надеждой? Я запомнила игру, в которой мы играли с Надеждой Давай кота. О, молодец, спасибо. Скажите, пожалуйста, ваши ожидания как родителя оправдались на курсе? Да, даже превзошли. Мы не только учились правильно разговаривать, но еще получили много советов, как наладить взаимоотношения с ребенком и в семье. И будем это воплощать в жизнь. Спасибо вам, терпения и до встречи на контроле. Спасибо. Всего хорошего. Всего доброго.